Здравствуйте, уважаемые зрители! Вы на канале Market Камин. Делаем и продаем электрические камины. Сегодня у нас еще один камин Соната. Камин-бар с открывающимися дверками. Классический камин. Вот обратите внимание, вид сверху, да, с такими очень плавными обводами. Верхняя столешница с такими закруглениями. Точно так же низ сделан. И настоящие колонны, полнотелые. Вот она целиком из массива дерева. Одна колонна, наверное, килограмм 7 весит, если не больше. Камин сделан из настоящего шпона дуба. Цвет в данном случае называется средний дуб. Насыщенный, но не очень темный. Бывает, например, вот это темный дуб. Вот он тоже очень красивый, но это уже темно-коричневый цвет. Это средний дуб. Ширина данного камина 1,72 м. Это очень большой камин. Есть такая же Соната, но немножко поменьше, соответственно, и очаг там поменьше. На сайте все это у нас можно посмотреть. Здесь установлен очаг с выпуклым стеклом, с панорамным. Современный панорамик 33 нью. У нас здесь очень много света, солнышко бьет в окна, с потолка светит, но при этом достаточно яркое пламя, не засвечивается. Смотрится очень здорово. К очагу идет вот такой вот пультик. Включается звук потрескивания дровишек. Вполне приличный, не нервирует. Естественно, можно регулировать яркость. Все функции отображаются на дисплейчике там за стеклом. Вот этим вот кнопочкой с градусником можно устанавливать температуру обогрева. Вот поставили 26 градусов, видите, там вот дисплейчик. Вот, и он из вот этой щели над стеклом стал дуть теплым воздухом. И будет автоматически температуру держать. То есть современный, красивый очаг. Обслуживания не требуется никакого. В розетку включаете и готово. Сейчас я вам поближе покажу цвет. Очень красивый натуральный дуб. Обратите внимание, какая текстура. Это не пленка, не бумага. Настоящий шпон дуба. Вот такие у камина интересные формы. И вот по бокам имеются такие небольшие дверки. Внутри полочка. Дверки с доводчиками, то есть немножко толкнули, дальше закрывается сама плавно. И вторая такая же. Вот лежит пачка бумаги. Часто такие камины используют в качестве бара для напитков. На работе у нас напитков, слава богу, нету. Пока что. Вот. Ну, можете себе представить размер. Плашмя она уже здесь не ляжет. Пачка. Но стоя можно поставить. Вот такие размеры. Небольшие, но что-то положить можно.
Как вы знаете, цвет можно сделать любой. Средний дуб, темный дуб, я вам показывал его, серый дуб, классический дуб, светло-бежевый, белый, слоновую кость с золотом. В общем, любой вариант. Вы можете выбрать цвет на нашем сайте от любого другого камина. Не обязательно от камина Sonata. Абсолютно любой другой камин. Скажите, вот хочу Sonata, а цвет от какого-то другого камина. Мы сделаем. Либо можете прислать фотографию вашей мебели, под что вы подбираете. Кто-то привозит образцы прям к нам на производство. Там какую-то дверку, полочку. Тоже хороший вариант. Предоплату мы не берем. Сделаем вам камин по вашим пожеланиям. Посмотрите. Пришлем видео. Если все нравится, тогда уже будем делать доставку. Кому понравился данный камин, не забудьте поставить лайк. Кто продолжает выбирать себе камин, либо ТВ-тумбу под телевизор, тогда тем более подпишитесь на канал. Видео у нас выходит много, часто. Обязательно увидите вариант, который вам понравится. Звоните, пишите. Ждем ваших заказов.